Всем привет, поняшим, добряшим и всем брониняшим. Извиняюсь, то, что я вчера для вас видео не снимала. В общем-то, ладно. Я сегодня для вас сниму сериал. Это будет, этот сериал мне будет приятно снимать, а не так, как в жизни пони. Дело в том, то, что у меня уже появился намного лучше домик. Да, для пони, который я сама сделала. И перед началом самого мультика я вам покажу то, что, моих новых пони. Не покажу, а расскажу вам. То есть у меня появилась Applejack подстриженная от подписчика. И еще от подписчика у меня появилась Пинкамин и Диана Пай. Ну что ж, а мы начинаем. Мультик будет называться «Море». Поехали. Интересно, какая книга. Ой, что-то уже валюсь. Пора пойти, что ли, поспать. Целую ночь не спал. Книгу надо закрыть. Да ладно. Закроем книгу. Все. Пойду посплю. Ой, ауч. Пинкамина, ты чего? Вообще офигела. Сорян, я вообще-то каждое утро иду, разминаюсь, так что... Ах, ладно. Ты куда пошел в мою комнату? Я в свою комнату иду. Твоя комната там находится. Вот это и называется то, что всю ночь не спал. Окей, спасибо тебе, Пинкамина. Окей. А я пошла гулять. Я худею, так что мне надо пробежаться. Ты мне хавку сделаешь? Нет, я иду спать. Блин, ладно. Черри! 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 Блин, какая же комната у Черри? Стоп, она же в моей комнате живет. Ну-ка. Черри! Выходи! Черри! Чего ты разоралась? Сейчас 7 часов 20 минут. 22 минуты. Ты чего, Пинки? Прости, но мне надо, чтобы ты мне сделала поесть. Я от тебя не отстану. Блин, попроси... Попроси Сансер. Она невкусно готовит. Она мне пюре делает вообще какую-то... То, что там больше всего не пюре, а воды. Блин, попроси тогда... Писярыча. А он идет спать. Он не хочет. Ах, окей. Я так поняла, ты от меня не отстанешь. Естественно, не отстану. Окей. Эх, а я пойду, пожалуй, посплю. Эх, окей. А тебе что готовить? Мне готовь пюре, как всегда. Я люблю пюре с воздушными котлетками. Окей. Так для этого понадобится целый час. И что? Я целый час буду гулять. Буду делать пробежку. По всему Понивилю пробежусь, по всему Контерлоту, по всей Кристальной империи, по всей Кристальной империи. Схожу в гости к Сикоре. Ты думаешь, это займет 5 минут? Нет, конечно. Это займет больше, чем час. Ты знаешь, какая здоровая Кристальная империя? Нет, не знаю. Тебе лучше и не знать. Ну, окей. Окей. Ах, вот я приготовила себя в порядок. Теперь-то можно идти.
что ли, в сало. Ой. О, Черри, а ты чего не спишь? Ах, меня пинкамина разбудила. Понятно. Скучно как-то. Ах, да. Ну ладно, я пойду готовить ей ее еду. Окей. Ну, а я, пожалуй, посижу с компом. Так. Можно у тебя комп взять? Ну, блин, ну, ладно. Бери, только принеси мне его сначала. Я выйду... Сначала мне его принеси, я выйду из контакта. Хорошо. Черри, я уже иду. Вот, твой комп. Угу, давай я выйду из контакта. Сейчас открою. Пароль сейчас введу. Вот. Все, бери. Угу. Спасибо. Если что, то я буду в своей комнате. Хорошо, иди. У тебя я сейчас пока сделаю пинкамини еду. Окей. Спасибо тебе большое. Ты не за что. Спустя час. Эх, ну где же уже пинкамина? Я вот еще еду сделала. Ну, да ладно. Сэр. Да, что? Верни мой ноутбук. Окей, сейчас. Вот. Упс. Ой, скоро мы на море поедем. Через 3 дня. Если не считая это, то 2. Да, выходи из своего контакта. Окей, я не смотрю на пароль. Вот на. Ага. Ой. Ну все, хорошо, спасибо. А я тут посижу. Себе с компом. Окей. Я прибежала. Пинкамина, где ты была? Я обещала весь Понибиль. Еще ферма сладкое яблочко. А Контерлот и Кристальный империю уже не смогла. Вот это да. Черри, ты мне сделала похавать? Да, сделала. Окей. О, моя пюрешка. Так, ладно, поем. Спустя 5 минут. Спасибо, Черри. Сейчас только посуду в мойку. Ну вот. Ой. Ух ты, классно. Да. Сансер. Что? Пошли со мной погуляем. Ах, ну, окей. Я сейчас себя в порядок приведу. Хорошо, я тоже пойду переоденусь. Пойдем в парк гулять или в ресторан? Думаю, в ресторан. Я сама не поела. Окей. Я все. Как тебе? Отлично, я. Тоже очень классно. Но. И, ребята, если вы хотите продолжение, то давайте наберем над этим видео 5 лайков. Я буду вам очень благодарна. И тогда еще выйдет как раз таки жизнь пони. Ну что ж, всем удачки, всем пока. Жди продолжения на моем канале. Подписывайся на канал, жми пальчик вверх. 25 подписчиков, конкурс. Всем удачки, всем пока. Goodbye.